Всем привет. О, щетка замерзла, ёптель-моптель. Ладно. Тогда чистить не будем снег. Будем заводить сразу. Так. Ребятки, у нас машина постояла, не знаю, ну немного, блин. Дня полтора, может. Мороз у нас сегодня 21 градус был ночью. Ну, не сильно много, но есть немножечко мороз. Так, машинка немножко замерзла. И что хотел показать. Вот холодный запуск Renault Arcana, да? Всех интересует, как бы. Ну, мое мнение такое. Если машина хороший аккумулятор, то... Если у машины хороший аккумулятор, то это, знаете, ну такой себе нюанс. Так, коробка включается. Оп, сцепление очень тугое, потому что у Арканы оно гидравлическое. Так, сколько у нас? Минус 17. Включим зажигание. Заводить не будем. Так. Пускай аккумуляторчик немножечко там, как говорится, схватится, да? Не обращайте внимания на голос. Сейчас пешком и шел. Немножко подмерз. Так, надо нам, главное, выключен, чтобы был авторежим дворников. И надо пойти сейчас дворники обязательно от стекла оторвать. Потому что здесь датчик света, датчик дождя. Если будет стоять авто, он будет, короче, махнет дворниками, а дворники примерзли. Могут порваться дворники или механизм сломается. Так, у нас уже потеплело, всего лишь минус 17. Ну ладно, сейчас будем заводить. Нормально. Даже не примерзли. Даже вообще не примерзли. Так, машина на ручнике. Так, вроде не примерзли колодки. Заводим, нажимаем сцепление. Слышали, наверное, да? Туговато завелась. Пускаем сцепление. Коробка, видите, как замерзла. Пока сцепление поддержим. Да, Аркане. Тяжело. Что-то тяжелое она завелась. Все. Коробка закрутилась. Ну так, внешне, конечно, завелась и завелась. Никаких подозрительных шумов, никаких стуков. Тихонько работает. Ну, коробка гудит, это понятно. Подшипники закрутились. Нажимаю сцепление. Да, все шумы пропадают сразу. Коробка, конечно, такие же подшипники какие-то дешманские стоят. В принципе, нормально завелась. А что она не будет заводиться? Бензин должен заводиться. Так, у нас что? Обогрев лобового включать не будем, потому что мало ли, в сильный мороз не рекомендуют включать подогрев лобаша, потому что сильный перепад температуры, мало ли, еще треснет стекло. Так, слышите, да? Какой-то звон идет где-то. Дребезжит. Ага. Дребезжит у нас немножко панель. Чуть-чуть на морозе, видите? Так, включаем печку.
Когда включаешь печку, кстати, вот я заметил, начинаются какие-то щелчки. Все-таки там ребята писали в комментариях, что стоят тены в климате, в печке стоят тены, и сразу тены нагреваются, пока машина не прогретая, и греют воздух. У меня такое было в Мегане 3, да. Сейчас посмотрим. Кстати, да, смотрите, вот сразу теплый воздух пошел. Только машину завел. Минус 17. Да, так оно и есть. Значит, стоят тены. У вас теплый воздух практически сразу идет. На газульку как отзывается? Отлично отзывается, нормально. Ну, пока немножко погреем. До начала оттаивания дворника. В принципе, дворниками можно махнуть, я думаю. Да, ничего страшного. Лед есть. Так, поставим побольше. Вот такой холодный запуск. Главное в холодный запуск — это аккумулятор, конечно. Чтобы не подсел аккумулятор. Но здесь в Аркане аккумулятор хороший, стоит большой. По-моему, или 65, или 70 ампер. Так, да, уже на теплый воздух идет. В этом плане, конечно, Аркана для зимы, она рассчитана. Идет подогрев лобового, руля, сидений. В общем, есть. Тены стоят, видите, в печке. Ну, как там они, где там, перед радиатором, после радиатора, как оно там, сама схема размещения, не знаю. Надо читать. Ну, воздух вот сразу теплый. Смотрите, машина еще не прогрета вообще, даже ни одного деления не появилось. А воздух уже теплый идет. Видите, уже вот. Ну, он начинает оттаивать. Можно поставить вот этот режим обогрев лобового автоматически. Видите, как он обороты поднимает? Я ничего не делаю. Специально поднимает обороты компьютер. Смотрите, как пошло греть. Заодно с вами проверим эту функцию. Видите, понимает, что... Ну все, давайте. В принципе, все понятно. Выключаем этот режим. Видите, понимает, что двигатель холодный, дает ему нагрузку, чтобы прогреть стекло, чтобы нагреть быстрее тосол. Видите, еще температура мне еще не поднялась. Прошло у нас уже сколько? По часам, кто там запомнил? Ну, минут 5 точно прошло. На 30 секунд включу подогрев лобового, чтобы он не сильно... Вот видите, опять обороты поднимает компьютер. Нагрузка идет на генератор. Все, наверное, выключу подогрев лобового. Опасно. В принципе, вот такая система, да? Ну, прикольно. Прикольно. Машина адаптирована для российских условий эксплуатации. Двигатель еще вообще не прогрелся. Ладно, не будем сильно греть. Поедем или не поедем? Что нам делать? Поедем потихоньку, потому что колодки... Нет, колодки не примерзли. Это хорошо. Сильно греть не будем, потому что в мороз на холостых оборотах двигатель не рекомендуется греть. Нужно в холодную погоду ехать, желательно даже вот в таком режиме. Смотрите, вот на первой передаче, и обороты максимально большие. Ну, не максимально, такой в средней зоне. Скажете вы, что я убиваю двигатель, но на самом деле у нас... Так, сейчас я пристегнусь. Нам нужно сейчас что сделать? Нам нужно максимально сейчас быстро прогреть двигатель. Чтобы прогреть двигатель, нам нужно ехать под нагрузкой на больших оборотах. Ну, чтобы были обороты. Потому что на холостых
мотор не прогревается. Поэтому мы едем на первой-второй передаче и греем двигатель. Смотрите, видите, у нас уже температура сразу появилось одно деление. Чем быстрее двигатель мы прогреем, тем меньше у него будет износ, понимаете, да? У нас сейчас идет в холодный запуск, это идет самый максимальный. В холодный запуск идет самая максимальная нагрузка на двигатель. У нас зазоры еще большие, зазоров нету тепловых, у нас все болтается. Идет нагрузка на двигатель, тосол холодный, все холодное, оно все там трется не так, как надо. Масло холодное. Едем на второй передаче. Особо никому не мешаем. Сейчас движение такое неинтенсивное. Смотрите, у нас сразу, видите, как растет температура двигателя. Чем быстрее мы выйдем на рабочую температуру, нормальную, тем нам лучше для двигателя. Мы этим сокращаем время прогрева. 10 минут, 15 стоять на холостых, это будет хуже, чем мы сразу поедем и под нагрузкой, видите, как температура быстренько поднимается. Так, у нас уже еле-еле успеваем. То есть, вот, буквально сейчас прошло, не знаю сколько, пару минут, да, и у нас уже температура двигателя нормально так выросла. То есть мы быстренько двигатель нагрели, и у нас сейчас будет уже нормальный рабочий режим, и двигатель не будет изнашиваться. Ну, не так интенсивно будет изнашиваться, как при холодном запуске. Если не верите моим словам, это не я придумал, это уже проверено, проверяли умные люди с компьютером, было тестирование, как двигатель работает на холостых, как он греется, сколько время он тратит на прогрев. Было исследование, сколько времени проходит на прогрев в таком режиме, когда сразу поехал, сколько тратится топлива. Это все уже до меня было придумано 100 раз. Просто это так не очевидно, да? Кажется, на холодную ты наоборот, когда даешь обороты, то есть двигатель ты как бы изнашиваешь быстрее, да? Да нет, на самом деле ситуация обратная. Как можно быстрее нужно выйти на, повысить температуру двигателя, чтобы выйти на рабочую температуру, на прогретый двигатель, а не ехать, знаете, например, разогнаться до 90 на трассовый, например, режим, разгоняешься до 90 и едешь практически тоже на маленьких оборотах, на холостых, и двигатель не греется, изнашивается. Ну, в общем, не то, что там он прямо изнашивается, но ресурс там, знаете, не увеличивается точно. Все, панель у нас, кстати, прогрелась. Сейчас в салоне ничего не скрипит. Все хорошо. Вот сейчас, если я буду ехать на 4-й, на 5-й передаче, у нас температура, да, в такую погоду подниматься не будет. Нам нужно ехать под нагрузкой. А тем более на холостых. На холостых это вообще и давление масла маленькое в бензиновых двигателях, зазоры большие, когда двигатель холодный. То есть у нас поршни там болтаются, изнашивают стенки, ну так грубо говоря, да. Надеюсь, вам немножечко объяснил, да, про холодный запуск и как греть двигатель зимой.